ветром унесенные. Мы профессии меняем, как Иван Васильевич, с авантюрой обрученные. Золотых телят пасем и пилим гири. Не пугайтесь нашего общества, оцените детское творчество. Не пугайтесь детского творчества, а привыкайте к нашему обществу. Мы дети лейтенанта Шмидта. Брат! Сестра! Мы неприхотливы в еде, можем пить с кем угодно и что попало. Мы сексуально тверды и умственно накачанные люди. Мы никогда не болеем с похмелья. Да мы просто не успеваем. Ой. А я человек простой, я скажу как есть. Ну? Ртом! Ну, это ежу, понятно. А мы, слава богу, не ежи. Ежи, слава богу, не мы. Ежи, еси на небеси. Слава богу. А мы, слава богу, из Сибири. А Сибирь, как известно, открыл Ермак. А сибиряки, в свою очередь, открыли... Рот! Yes, yes. На территории Сибири легко могут уместиться Испания, Англия, Нидерланды и Франция вместе взятые. Да-да-да-да-да, если бы мы вовремя не остановились в 45-м. Вот убери Сибирь из России, что останется? Да что там останется? Москву и Питер останется убрать, и все. Самое убранное-то... Самое неубранное-то уже убрали, да? Да. Ну, зима, правда, у нас суровая. Вот в Сочи всю зиму слышен шум прибоя. А у нас в Сибири, если приложить ухо к земле... То можно его и отморозить. Зато какие сугробы у нас, а? О, по пояс! И что характерно, чем выше сугробы, тем ниже рождаемость. И чем же объясняют ученые этот феномен? Артём! Yes. Опять ты со своей дежурочкой. Сколько дали шуток, столько и шучу. А вот мне в Сибиряках нравится их редкое гостеприимство. Да, так сказать, редкий гость досидит до середины обеда под град шуток. Типа, сиди, много не высидишь. Или это, а ну-ка поворотись-ка, сынку. Какие ты смешной, что послушался. Да, мы ждем гостей со всех концов, так сказать, СНГ. С севера. С запада, с востока. А вот с юга не ждем, а они все едут и едут, едут и едут. Твои огромные глаза, называю я тебя глазунья. Ну а ты зовешь меня любя. А ну-ка жарь домой гуляш по бабам. Ой, сейчас начнется биатлон. Ты ружье возьмешь, а я на лыжи убегу стрелой за горизонт. Чтобы выстрелов не слышать, я на лыжах по полгода не снимая дохожу. Сплю на лыжах, ем на лыжах и с девчонками дружу. Пожалейте меня, люди, пожалей меня, родня. Да чего ж ты кривая доведешь меня, лыжня?
знаете, это стереотип, что, мол, если сибиряк, то уж сразу и лыжник. Ну, я вот, например, сибиряк, а не лыжник. Это почему, собственно? А потому что у меня лыжи свистнули. Да, тоненько так. Я еще удивился года на полтора. Думаю, что это они у меня свистнули? Потом гляжу, лыжи это они у меня свистнули. Это что у меня давно, случай недавно был. Коньки, понимаете, у меня сперли. А, да-да, в смысле свистнули? Да нет, не свистнули, сперли. Я еще думаю, как это у меня коньки сперли? Ведь рядом же лыжи стояли. И не свистнули. Вот что я тебе скажу. Это лыжи-то коньки и сперли. Да-да-да. Землю закопали и надпись написали. Угу. Ты лучше про рот шути. Не, я теперь про лыжи буду. Я ведь их нутром чую. А что это мы все про лыжи, да про лыжи? Ну давайте поговорим о чем-нибудь другом, а? Про политику, например, или про секс. На лыжах, это забавно. Да, вот такие у нас шуточки. Ха-ха-ха. Да, жалко только, что доходят не сразу. Вот зашутим мы шуточку. И буквально минут через пять весь зал. Это точно. Жаль, что на сцене другая команда только будет. А вот можно я, например, шуточку зашучу? Значит, представьте, возвращается муж из командировки. А дома никого нет. Ну, не туда попал, значит. Ну, плохо знает ты еще родной город, ну. А по-моему, это подло. Тише, ребята! Тише! Повтори, что ты сказал. А по-моему, это подло, что ты мою шутку зашутил. Значится так, да? Может быть, это ты, сценарист, из петли вынимал, когда мы текст потеряли? Может, это тебя узнают на улицах и берут автографы? А я, между прочим, тоже не на джентльмен-шоу подъедался. И автографы у меня брали, и пальцем тыкали не меньше, чем в тебя, а больше. И я так думаю, что если один раз чужую шутку зашутить, другой раз чужую шутку зашутить, то это уже не КВН будет, а Петросян. Да, Петросян. Подождите, подождите. КВН это вам не шахматы. Тут матом нельзя. Тут тоньше надо. Дурак ты. Ну-ка, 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 а тоньше? Ну, полудурок. О, вот это хорошо. Вот такие у нас шутники. Вот такой вот суровый сибирский юмор. Да, что-то мы расшутились на шутку. А время-то петь уже нашу финальную песню. Натуры утонченные, а где тонко, там и рвется все наружу. Мы игрою увлеченные, хоть порой от наших шуток вянут души. Не пугайтесь нашего общества, оцените детское творчество. Пугайтесь детского творчества, привыкайте к нашему обществу.